Так это вы сами сделали или вам уже волонтеры подогнали? Нет, это один из наших кольцов нашел у себя. У него была такая. Так, какая-то светская Союза там. Так. Хочу, чтобы поджигаться. Ждем пару минут и будет чай. Да. да. есть специальные газовые горелки. На них, конечно, поудобнее. я же говорю, такого даже в некоторых позициях нету. Потому что без горячего чая можно сойти с ума от холода. Сегодня еще можно сказать более-менее тепло. Ветер, дождь, это очень убивает нас. Ну а как вы к зиме готовитесь? Запасаемся чаем. Ну как, морально готовимся. Будем теплее одеваться, будем пить больше чая. <реш> Есть еще такие прикольчики, как термогрелки. Я их еще встретил на Майдане, химические. Очень тоже спасали на Майдане. И тут холодная ночь была, вкладывали в ноги. Очень тепло было с помощью их. Так что вот так вот. Нормально. Слушай, ну я видела в интернете видео с русским снайпером из Акопа или ДНРовским снайпером, с пиндер, который бесконечно молотит по этой точке и не может ее разбить. Как это можно все объяснить? Он обезьяна, наверное. Нет, это можно объяснить тем, что... Может, он обезьяна, я не знаю. Может, обидится уйдет? Также он бьет очень далеко, потому что он боится просто сюда ближе подходить. А мы бы подошли бы к нему ближе. Мы, конечно, не боимся, что не подходят. Мы подошли, но благодаря нашим войскам, ой, властям у нас перемирие. И нам нельзя идти дальше. Но мы бы с радостью пошли бы, шли бы, шли бы, снесли бы из Донецка. Ну как, мы оставили бы все нормально, просто снесли бы всех сепаратистов с Донецка. Вот так вот. Ну хорошо, а скажи, пожалуйста, у тебя был опыт встречи вот с этими вот сепаратистами личный? Видел этих людей? Вблизи? Да. Ну, видео только это уже были пленные сепаратисты. Ага. Боевого опыта встречи у меня, к сожалению, не было. Ясно. Ну все впереди. Я тут нахожусь не так долго. Я в песках месяц. И стал на эту позицию корректировщиком огня. і у нас такі дальні бої в основному. Слушай, ну ти в курсі, що ми тебе в телевізорі показуємо? Чому ти не боїшся? Кого? Телевізори? Так. Да. Та не знаю, мені все одно. Я просто дуже довго займаюся там активною діяльністю. Я ще був на Майдані, все таке. Ага. Тобто дуже... Весь город мене знає, хто я, що я. Ну, я з маленького городка, приїдка Ховка. Спасибо большого волонтерам, які мені допомогли. приобрести все нужное мне. Да. Спасибо друзьям, которые подсобирали денег немного для меня. Вот так вот. Все знают, меня вся каховка знает, что, что мне бояться. Сепаратистов у нас, слава богу, нет. всех последних, кого мы выиграли, всех, кого могли еще летом. Были работы у нас по этому делу. Работаем до сих пор. Вот так вот хорошо. Я напоминаю, это вот Бэтмен. Скажи, Бэтмен, у тебя есть какой-то рецепт для вот обитателей городов, где заводятся сепаратисты? Что вы сделали в Каховке такого, что они вывелись? Мы собрались в кучу, в кучу наших идейных друзей, которые за Украину, против России, так как она проявляет прямую агрессию. Показали, что мы есть. Некоторым мы применили небольшую силу. Потому что, к сожалению, иную силу не, не понимают, и иное общение наши друзья сепаратисты, наши братья русские. Они, я считаю, они немножко больные на голову, братья. А семья надо лечить, заходить в дурдомы. Мы это делаем. Ясно. И ты находишься в правом секторе, правильно? Да. За широк. Нет, не за <laughs> Да как это за широк? Я нахожусь в правом секторе за свою страну в первую очередь. Ну ты в курсе, что страна может тебя в теории вообще посадить как бы в тюрьму? Потому это что... не страна меня садит, может посадить в тюрьму, это наши власти могут посадить меня в тюрьму. Ну а в чем разница? Ты понимаешь, что это... Но страна это страна, это народ, это. В первую очередь народ, нация. Идеи страны есть. А власти у нас не совсем компетентные, я считаю. Я считаю, что продолжается правление подобное Януковичу, управление Камикадзе. Порошенко, в первую очередь, интересный свой бизнес, который имеется в России, имеется тут на Донбассе. Он хочет сохранить его. И поэтому активные действия по предприятию в зоне АТО он никаких не проводит. Я считаю, что это некомпетентно. Устраивать договоры даже с Россией, при этом, что Россия – это наш прямой агрессор. Хорошо, но как говорится, э, это устами народа глаголят сам народ. И такое у него мнение, такое мнение бойцов, которые рискуют своей жизнью, несмотря на то, что у них нет ни официального статуса, никаких э, гарантии, и вместо благодарности их вполне возможно ждет сезон, как дома, после выезда из АТО. Вот, Но я считаю, что страна должна знать своих героя в лицо и знать своих, э, тех, кто ее реально защищает, с оружием указывает свою своей жизнью, а вот встав с дивана и залезши на на, на на какую то высоту, на эту точку с Лукой. Каждый утро колоктирует сюда. Вот. Вот. И специально для этого спиль на ТВ, и люди сюда приехали вам все это показать, чтобы